КВН из Хайфы «Северный ветер». Жили-были старик со старухой у самого синего моря, где-то возле Хадеры. Собака лайкала на дядю фраера. Слышь, старый! Рыбачка Соня как-то в маге, направив берег... Явился, зачекинился. Слышь, что это у меня айфон барахлит? Сходил бы ты к золотой рыбке, а? Может, есть какие гаджеты? Ну и гаджеты! В 6 утра заявился домой, пьяный. Тьфу. Я тебе СМС прислал, что задержусь. СМС. Я на рыбачке Соне. Я на рыбалке, сори. А, да. Ну вот я ж говорю, айфон барахлит. Слушай, сходи к рыбке, а? Она больше желаний не исполняет. Ну и дурень же ты. Выборишь ведь. Я Да. все понимаю. Да она за компромат любое желание выполнит. Да я все понимаю. Понимает он. Переводчик, что ли? Понимает. Так, ну я пошел. Да иди уже. Заткнись. Сам заткнись. Привет, Лазаревна. Принимай в гости рыбку золотую. Ой, Соломоновна. Эх, хвост, чешуя. Я фанатка фэншуя. Слыхала новость про вашего соседа? Это который скалолаз-жонглер? Ага, да, выпендривался. А чё это ты сама к нам? Обычно к тебе на поклон. Приплыли. Я же решила жизнь в море улучшить. Так что баллотируюсь. Вот, с избирателями встречаюсь. Ой, а можно я с вами? Уж больно мне скучно. Когда больно, и мне не весело. Так, стоп. Тебя в политику? Да еще со мной в партию? А? Нет, у меня с сексом все хорошо. В смысле? Ну, в смысле, головная боль мне ни к чему. Ясно. А если тебя вдруг изберут, с чего начать-то думаешь? Уберу транспортные пробки, и тогда... Все на дорогах перестанут быть козлами, начнут рулить и встреч растущими руками. Автомобили черепахи станет птицей, и можно мчаться без проблем. Я разрешу поставить всем сирену, сирену, сирену. Ладно, надумаешь голосовать, звони в будильник. Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум, мы вместе бум. Ну, здравствуй, бабка. Ты кто? Дед я твой. Слушай, да ты ж совсем другой человек. Пить, что ли, бросил? Бросил. А чё с одеждой? Всегда рваный ходил. Ну так зашился? А чё с настроением? Всегда мрачный ходил. Ну так сначала напился, потом зашился. Короче, ухожу я теперь от тебя. Найду себе жену молодую, добрую, с машиною. Вот слыхал я, у Бабы-Яги живет принцесса, там не то племяшка, не то дочка. Так вот, у нее и тачка, и джиточка. Значит, пить бросил. Бросил. Колоться начал. Начал. Что? Вот что, электросчетчик. Мотай отсюда давай. И пойду. Вали давай. Заткнись. Сам заткнись. Парень молодой, а дурак-то старый. Надо бы его проучить. Прошло 2 часа. Куда, GPS, ты меня привела?
привело. Неважно. Кажись, пришел. Принцесса, племянница, дочка. Ну, чё орёшь? Ай! А чё музыка такая веселая? Вообще не в тему. Ну, чё орёшь? О, гораздо лучше. Здравствуйте, позовите принцессу, пожалуйста. Да она здесь. Принцессу позовите, пожалуйста. Да здесь она. Женщина, позови Алису. Принцессу. Ты дебил. Принцесса, это я. Вообще как раз тот случай, когда глаза видят одно, уши слышат другое, а мозг вообще не вкуривает. Вы принцесса? Ну, ты долго шел. Ну не настолько ж долго. Мужчины, если вы хотите молодых и красивых, не будьте как в морге. Шевелитесь! Давай, женись, я согласна. Стоп. Бабка у меня уже своя есть. Мне носки на зиму не нужны. Малинки, малинки, такие вечеринки. Тетя, ты опять за свое. Вообще-то я дядя. Да ты не понял, принцесса это я, а это моя тетя. Мотя. Вот Фоломей. Слушай, прелесть, зацени жеребца, ланца дрица гойца отца. Ой, чего? Евреи тоже люди. Слушай, выходи за меня замуж. А ты что за человек? Ну, я рыбак и певец. А певец не рыбак? Певец-рыбак. А ты? А я тоже рыбак, но не певец. Ты не певец, но рыбак. Он рыбак, но певец. А ты рыбак, но певец не ты, а он. Так при чем тут рыбак? Это просто певец какой-то. Ой, а хотите, я вам тоже спою? Мне все равно, я спою. Придорожная трава, цветам девчата, как я. Ну, не хотите, так скажите, чего уходите сразу. Что-то я как-то... Что-то я как-то сомневаться начал. Чё, не хочешь жениться и дворцом владеть? Дворцом? Это я хоть сейчас готов. Только подпишем мрачный контракт. Ты хотел сказать брачный? Ну, в моем случае, да. Подписывать надо кровью. Ну, бескровных брачных контрактов не бывает. А много страниц? Одна, но размером 5 метров на 8. Так там же на подпись самая кровь уйдет. Не переживай. Оформим как почетного донора посмертно. А ты думал, легко к нам в семью попасть? Только через постель. Через какую постель? Пусть земля тебе будет пухом. Вот, через пуховую. Что-то я уже жениться не хочу совсем. Привет! Веселитесь, да? А я ухожу из политики навсегда. Почему? Да меня в газетах смешались. Windows 8. Да такое понаписывали, что будто бы я каннибал. Ну подумаешь, разок в суши-баре посидела. А море без суши, лески на ветер. Я газету вдруг прочла, из-под ног вода ушла, столько о себе интересного прочла. Мол, с виду золотая и я, а внутри пираньи и я, и есть вы найти фото, где без чешуи компания. И будто в Жириновский
По сравнению со мной эстет, а мои плавники назапачены по кассет. Мне не взять этой ноши, с головой я еще дружу, а политику брошу и Гишеру предложу. Будь со мной мальчиком. Алло, спасибо, Филипп Петросович. Дуэт? Я подумаю. Пока. А что? Это идея. Долой политику. Вперед шоу-бизнес. Хая! Ты еще на коня сядь и перья нацепи. Это ты к чему? Вождю. Короче, я не знаю, мне с вами скучно, я ухожу. Вернусь я к своей бабке. А я в шоу-бизнес. А я на маяк пойду работать сиреной. А я к своему деду. Деда нужны бабки. Ну ты чертовка. Да пошел ты. Заткнись. Сам заткнись. Вот такие у нас веселые нотки. Иные любят из народа выделяться, стена из плача, но мы любим посмеяться. И над другими, и, конечно, над собою. Мы будем жить, любить, мечтать, и нам не смогут помешать. Сирены, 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 политики грязной арены. Мы сердце земли и вселенной. Мы сила в том, что всех ведет. Мы Бога, мы страны, народ.